Всем привет, мои дорогие подписчики или просто зрители моего канала. Сегодня я вам хотела показать видео, видите его название, да, у меня на листочке написано, да? вот. Анкета, вопрос, ответ, да. И давайте мы начнем. Вот. Первый вопрос, как тебя зовут? Меня зовут Мария Марь, Мася, да, а так Марина Тарганова. И твой ник в социальных сетях? Мой ник в социальных сетях это... Тарганова, ой, Марина Соломенникова, это ВКонтакте, и Мария Мася, это в Ютубе. Твой почтовый ящик, мой почтовый ящик на английском, Мария Мася, ой, Мария Принцесс, и цифрами 2013. Сколько тебе лет? Мне 11 лет. Где ты учишься? Я учусь в школе номер в лице, в лице номер 180. В каком классе? Я учусь в четвертом классе. Тебе нравится место, где ты учишься? Да, мне оно очень нравится. Это очень хорошее учреждение, оно лучше, чем обычные школы. Твой любимый предмет. Мой любимый предмет мне нравится физкультура. Мне очень нравится на физкультуре заниматься с мячом. Вот смотрите. Дальше. Как зовут твоего любимого преподавателя? Вот давайте теперь я поставлю, поставлю вам листочек, буду вам рассказывать. Я сейчас не могу держать и рассказывать. Мне не очень так хорошо. В общем, мой любимый преподаватель, его зовут Лира Фавзеевна. И она очень добрая, честная, справедливо, ставит оценки, справедливо пишет замечания. Примерно. Сейчас приведу пример например, Вася Пупкин, он такой весь неряха, двоечник, кто он за контрольный получил? Пять. И Лера Фавидейна ему поставила два. Потому что он неряха, двоечника, драчуный, только из-за его внешности она ему поставила два. А не того, что он писал контрольный пять. Или, например, Катя Пупкина, она такая вся красивая, опрятная, Добрая, честная. И получила же контрольную 2. И Руководитель поведения поставит 5. Потому что она красивая, честная, опрятная и в общем, всякая, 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 красивая. Да. Нет, он так не сделает, но все поставит честно. Перерывайся, как неряха, драчун, драчун, некрасивый. Двоечник, если он за контроль получил 5, или уже ему обязательно поставит 5. И тут он заслужил. И Катя Пупкина, она такая красивая, честная, добрая, справедливая, всякая всякая разная, очень красивая, добрая. И получила за контроль два. А первый день ей поставит два, потому что она эту оценку заслужила. Она ничего на уроках не слушала и заслужила эту оценку. А Вася Пушкин все слушал на уроке и получил хорошую оценку. Вот такие, такая несправедливая. Кем ты хочешь стать в будущем? Нам? Кем ты хочешь стать в будущем? Я хочу стать будущим учителем, не, понимаю, не знаю почему, но в начальных классах работать в лице номер 108 в городе Екатеринбурга. Мой рост? Ну, я точно свой рост не знаю, но примерно мой рост... О, ну, Ну, 155-154 сантиметра. Цвет твоих глаз. наверное, не поверите, у меня глаза бывают разные. Си... Голубые, зеленые или серые. Вот. Куда ты любишь ходить? Я люблю ходить, если про отдых, то в парке в разные, там кататься на велике, на роликах, на самокате и на всяком другом. Транспорт, если там, там, на хобби, то нибудь там, на рисование, в студию, на да, современный танц, на теннис. У тебя есть брат или сестра, старший или младший? У меня есть три брата, один старший, два младших и одна сестра младшая. Старшего брата зовут, я не помню как, ему 15 лет. Ну, мне родители рассказывали, и она, они, они мне не говорили, как зовут а, Второй брат, ему сейчас 7 лет Он учится в первом классе Его зовут Саша, Александр Дальше самый маленький братик Ему 3 годика, его зовут Максим Он еще он ходит в садик И сестренка моя младшая, ей 1 год и 10 месяцев Она еще не в садик, никуда не ходит Она сидит дома с мамой Твое хобби? Спорт, теннис с кем бы ты хотела остаться наедине? Ну, с кое кем не скажу вам, с кем, это секрет. И с моей мамой. А, твой, твой любимый певец. Ну, у меня нет любимого певца, нет любимого актера, но есть любимая певица, но нет любимой певицы. Любимой актрисы. Любимые певицы это Ёлка, Нюша и Алла Пугачева. Ну и, конечно, если еще так говорить, то Пелагея. Кого ты любишь? Ну, я люблю, наверное, свою семью, маму, папу, родных. Я не могу сказать, что я люблю какого-то мальчика. Он мне, может быть, нравится какой-то мальчик, но я его не люблю. Твое любимое блюдо. Мое любимое блюдо – это пицца. Кто тебе нравится из класса? Ну, я сейчас не могу сказать прямо вот, прямо, вот, прямо вот так вот сказать. И кто тебе нравится из класса? Вот не могу прям сейчас так сказать. Мальчик мне нравится из класса. Но я вот так не скажу, потому что Нася Муся, на Совушка и мои одноклассницы смотрят это видео. И я никто бы чтобы они знали. То у меня одноклассник. Следующая. Есть ли у тебя домашние животные? Какие? У меня есть черепашка муся. Есть золотая рыбка мася. Есть мышка. Ой, да, мышка по кличке белочка. По кличке белочка. Не животное белочка, а по кличке белочка есть мышка. Дальше у меня есть давайте еще обзор. Дальше у меня есть хомяк Лена. Дальше есть аквариум с гуппи. Я вам выделю только одну гуппи, а других не назвала. Одну назвала. Девочку большую ее зовут Боня. Дальше собака. Тони Кот Хиля. Он очень старый. И болеет. И да, последняя последнее это кошка Блэка. И дальше. Я хочу поехать отдыхать. Я хочу поехать в Таиланд. И не знаю, красиво там или некрасиво, но я очень я хочу съездить. Я вас очень прошу, мои дорогие подписчики или просто моего канала, пожалуйста, в комментариях к этому видео опишите мне Таиланд, кто туда уже ездил. Кто туда ездил, напишите мне там, что там есть, стоит ли мне доездить, что вы мне там посоветуете, куда вы мне там посоветуете сходить. У меня мама пообещала, что летом мы с ней летом поедем. Если поедем, то я в Таиланде прямо сниму видео ролик, как мы там живем. Очень красиво. И давайте, пожалуйста, напишите в комментариях. Где ты уже бывал? бывала. Города, курорты, деревни и так далее. Я была в городе Чайковском три раза. Потом в поселке Аять была. У меня там деревня. Я в поселке. В поселке была на юге, а там очень красиво. Если кто-то мне попросит описать, что там было, да, там ходила, что если кому-то там ехать, зададите мне вопросы в комментариях в этом видео, я вам обязательно напишу. Там очень красиво, вода очень теплая, да, хоть зимой там очень тепло будет. И мы были в, пятизв... в, пятизвездочном отеле, мне очень там понравилось, я ездила с тетей, дядей, мамой, я там познакомилась с подружкой, там, в общем, очень красиво, очень тепло, да, оттуда приехала очень загорелая. Ездила в Качканар, а теперь кто собирается в Качканар? Я вам дам, дам совет. Я вам не хочу, я вам не желаю ездить в Качканар. Знаете, когда? Осенью, весной, осень весна и зима, конечно же. Вот летом ездить. а вот осень весна зима? Нет, ни в коем случае. Это вообще-то преступлений в это время года съездить. Там знаете, как холодно. Мы с мамой вообще-то не купались. Папа с нами через две недели приехал на машине. Все, мы только перед уездом, перед отъездом ноги помочили и поехали. Потому что все, вода была очень холодная, купаться было невозможно. Мочили ноги, то замерзли, все, уехали. И зря только ездили, там даже было на улице холодно. Как зовут твоих родителей? Мою маму зовут Тарганова Ольга Андреевна, а папу зовут Тарганова Дмитрий Алексеевич. Когда твой день рождения? Мой день рождения 19 февраля 2004 года. Номер твоего телефона? Номер моего телефона? 33 84 64 86 Ну, никто не написал. Твой любимый писатель или книга? У меня любимый писатель это писатели Агния Барто, Некрасов. Что тут там? И книга любимая это «Привет, котлет» очень интересно, я вам ее сейчас показать никак не смогу, но она очень интересная. И последний вопрос от твоя лучшая подруга. Моя лучшая подруга или друг, я называю подругу друга. Моя лучшая подруга это Оля Панфилова, и лучший друг это Андрей Ганин. И если это видео понравилось, обязательно ставьте лайки, пишите комментарии, ставьте обязательно пальчики только вверх, вниз, вот так, пожалуйста, не ставьте, не-не-не. Ставьте только пальчики вверх. Подписывайтесь на мой канал, если конечно же, еще не сделали. Я очень прошу, подписывайтесь. И с вами была Мария Мася. Всем пока. Скоро увидим в новом видео. Пока.